Итак, пришла посылка. Опять очередная работа. Говорят, пахнет. Не хочет работать. Пришла издалека. Улан-Удэ. Уточнять адрес не буду. Это ни к чему. Сейчас вскроем и посмотрим. Точнее, я ее вскрою и потом уже покажу, что внутри находится. Что у нас будет в работе. Итак, вот что пришло. Пришло вот якорь и двигатель. Вот у него такие характеристики. И он не хочет работать. Как бы говорят, что пахнет. Итак, смотрим. Здесь напряжение переменка. Здесь через диод выходит 97 вольт. Вот такой трансформатор советский. Вот такой советский, там, я не знаю, маркировку искать. Вот здесь добавляется до 110 вольт. Все. И теперь можно запустить и проверить напряжение и посмотрим, сколько будет потребление тока по переменке. Вот смотрим сюда. Вот теперь смотрим потребление тока. 2,2. Смотрим туда. Двигатель работает четко. Ни искрений, ничего нету. Соответственно, я могу добавить сейчас току вот здесь. Вот слышите, звук меняется. Вот смотрим сюда. Здесь тоже все четко. Итак, как все увидели, все очень-очень хорошо. Ток всего скорее в районе 1 ампера. Почему показывают в районе 2,5 ампер? Потому что надо учитывать, что мы замеряем по переменке. По переменке замеряем. А должен по постоянке. Неохота лабораторник мудрить никакой. Вот так вот. Так что причин я никаких не вижу его для перемотки. С двигателем все в порядке. Так что, точнее, как с двигателем, надо сейчас еще вот один якорь сюда ставить, проверить его. Ну, все на этом. Сейчас второй буду проверять и посмотрим. Итак, смотрим. Двигатель я разобрал. Якорь вытащил из него. И сейчас поставлю другой сюда якорь. Стоял вот этот якорь, я его сюда пока положу. И поставлю сейчас вот этот якорь. И проверим, посмотрим, те же самые ли характеристики будут, тот же ли самый ток будет и как он будет уже работать, вести себя. Итак, смотрим. Тут ток тот же самый. Якорь я поменял. И он также стабильно крутится. Все то же самое, все хорошо работает. Вот и все, так что все в порядке. И теперь
чтобы клиент видел. Вот эту пробку я временно сейчас другую сделал. Вот она, родная пробка. Вот она сломалась. Только не надо говорить, что в этом я виноват. Черт его знает, сколько раз уже открывали, закрывали. Сделали из пластмассы, из кусочка, из говна. Сейчас буду придумывать, что-то крышечку делать. Я вот сделал из ПВХ трубы. Ну, неаккуратно получилось. Сейчас попробую что-то сделать поаккуратней. Это уже все миллион раз было. Так что, в принципе, на этом все. Я сейчас еще полирну якоря. Я отправлю обратно. С моторами в полный порядок, с якорями тоже. Так что проблем здесь нет никаких. Итак, здесь наводим сейчас порядок. Почистить, протачивать смысла никакого не вижу в этом. Потому что здесь порядок полный. Почистить только. Подшипники тоже состояние все хорошо. Нормально вот все это почистить. Обрывов нигде ничего нету. Проверил обрывы. Сопротивление везде все нормальное. Балансировку тут делать тоже смысла нет, потому что с балансировкой все хорошо. Все нормально, адекватно работает. Ну, в общем, порядок навожу здесь. Потом покажу. И со вторым точно так же. Порядок навести и все. Так, после того, как здесь прошелся нулевочкой и КЗшками проверяем. Так, вот и КЗшки сейчас как раз сделал новенькие 2 штуки, но на них отдельно обзор сделал. И вот проверяем, смотрим, чтобы нигде не было ИКЗ. В общем, сейчас я это собираю все, проверю и соберу в двигатель. Посмотрим, как будет работать после уже всего вот этого обслуживания. Еще раз говорю, что балансировка ни на тот, ни на другой не нужна, потому что они работали до полировки исключительно, и после полировки, я думаю, будут работать точно так же. Моих вмешательств тут никаких не надо. Им еще служить да служить. Итак, вот, смотрите, щетки ставим. Хочу объяснить сразу это клиенту, он будет смотреть, надеюсь. Щетки эти выкинуть. И вот эти пружиночки, их надо потуже. Ну, даже пускай будут такие, но когда будете ставить, их надо растянуть. А эти щетки, их выкидывать. И на том двигателе надо будет выкинуть, и на этом. Так что сразу выкидывайте эти щетки и на том, и на этом. И пружинки вот эти, когда ставить будете, их немножко растянуть надо будет. Вот. И вопрос еще к тому, что вот я сказал, что сломалась вот эта вот штука одна, я ее сделал. Вот. Сделал я это из полиэтиленовой трубы. Или можно сделать из куска пластика. Вот клиент говорит, что вот это, мол, американские Соединенные Штаты. Качество туда-сюда. Вот смотрите, здесь вот качество, ладно, качество. Вот здесь вот даже где щетки уже заложено то, чтобы не было больно-то какого-то обслуживания. Тут не рассчитано на обслуживание. Это так, на несколько раз им поработает, он отработал свой ресурс, и его выкинули. А что его будут открывать, и будут его обслуживать, или будут у него ротор менять, щетки менять. Тут нет такого ресурса обслуживания. Это одноразовая вещь, по идее. И про какое-то здесь говорить качество не приходится. Было бы качество, так бы не делали. А делали бы по-хорошему, как на болгарках
на болгарках, дрелях. Там сделаны щетки, щеткодержатели по-человечески. Ну, в общем, все, я закрываю и включаюсь проверять. Так что вот одна штука такая вот. Итак, смотрим, вот я его запустил. И он работает хорошо. У него так-то 130 вольт. 130 вольт. Я ему подал сейчас, ну, где-то в районе 120. Ну, чуть меньше, наверное, да, не 120, где-то 115. И вот он нормально работает. Проблем никаких у него нету. Ну и на этом я считаю все.